12.06 на часах, и мы открываем дневной выпуск программы «Киев. Донбасс». Сегодня для вас будут работать мой коллега Сергей Стуканов, я, Валентина Троян, и за звукорежиссерским пультом Ирина Нижник. И... В ближайшие два часа мы обсудим такие темы. Как защитить себя и своих детей в интернете? Поговорим с руководителем программ новых медиа Интерньюс Украина Виталием Морозом и экспертом по цифровой безопасности Николаем Костиняном. Мартовский выпуск итальянского плейбоя украсила луганчанка Валерия Радкевич. Пообщаемся с ней по скайпу. Валерия сейчас во Флоренции. Какие дороги будут ремонтировать в этом году на 35 миллиардов гривен, комментирует Андрей Мартенс, советник главы Государственного агентства автомобильных дорог Украины. Уже 500 полицейских подписались под обращением в Генеральную прокуратуру о лишении депутата Владимира Просюка депутатской неприкосновенности после стычек на славянском блокпосту. Узнаем версию депутата. Правозащитники разработали концепцию освобождения пленных и представили ее вчера, 16 марта, в Европарламенте. О деталях концепции и о том, как ее восприняли в Европе, расскажет координатор медийной инициативы за права человека Мария Томак. Фри Козловский о начале гражданской кампании за освобождение удерживаемого боевиками так называемой ДНР ученого Игоря Козловского. Говорим с его сыном и племянником. Итак, мы приветствуем в нашей студии руководителя программ новых медиа с Украина Виталия Мороза, а также эксперта по цифровой безопасности Николая Костиняна. Добрый день. Здравствуйте. Здравствуйте. Ну вот, получается так, что интернет породил новые угрозы и новые опасности, в частности, для детей. Я помню в, в бытности мою ребенком родители всегда предостерегали на улицах ни с кем знакомым не общайся, будьте осторожны. Но теперь, получается, так что благодаря интернету ребенку даже и выходить из дома не нужно, а он уже может стать объектом разного рода мошенников или людей, имеющих плохие умыслы. Каким образом в данной ситуации, в таком мире, ну, не бояться, что дети могут попасть в какую-то опасность? Но в первую очередь, давайте начнем с того, что э, в течение развития интернета были очень разные взгляды на его роль э, и, и значение. А в начале, например, лет 10 назад э, с интернетом связывали в первую очередь возможности. Это э, возможность э, развиваться, получать обучение, э, жить без границ. А позже была волна, когда начали предостерегать, что интернет э, может использоваться властью, э, любым правительством для того, чтобы давить на правозащитников, на журналистов, следить с помощью средств интернета. И вот сейчас мы находимся в таком... Периоде, когда мы рассматриваем и возможности интернета, и э, угрозы. И э, в сегодняшней передаче мы будем, конечно, говорить э, скорее про угрозы, но э, с них не нужно э, делать выводы, что интернет это что-то плохое, чего нужно э, опасаться и, и э, от чего нужно отказываться, потому что мы все же идем в ногу со временем и э, э, направление развития Украины это все же идти к более открытому интернету мы можем видеть как правительство пытается внедрять какие-то инновации связанные с интернетом через твиттер премьер-министр общается с американскими предпринимателями хотя это немножко подано СМИ как будто это настоящее общение насчет детей в интернете дети намного намного э, э, лучше понимают, я думаю, интернет, чем взрослые. А, потому что э, взрослые, которые начали пользоваться интернетом, э, они до этого читали газеты, книги, э, и у них э, эти навыки пришли уже в взрослом э, возрасте. Дети же интуитивно с 3-4 лет, они тянутся к планшетам, компьютерам, телефонам. Э, это поколение миллениума, это лю люди, которые выросли с клавиатурой, выросли со смартфонами. И, конечно, дети воспринимают это как очень природную среду для них и усваивание интернета в их понимании оно в первую очередь показывает про какие-то возможности этого мира, игр то есть они видят по сути интернет и девайсы стали такой нянькой для современного ребенка когда же ребенок встает подростком в школах все домашние задания они э, уже сбрасываются в какие-то группы, они там обсуждают, они играются в игры, э, они все меньше печатают какие-то э, там месседжи, не говоря играют... уже о том, что писать от руки что-то, да? Да, они они э, скорее снимут видео, сделают фотографию, э, и вот и вот с этим связан целый комплекс проблем, о которых не то чтобы дети не замысливаются, но не замысливаются их родители. Потому что все же у многих родителей есть отставание, понимание быстроты изменений технологий и как они глубоко входят в ежедневные навычки детей. Виталий, была дискуссия вот буквально в среду, и этот вопрос обсуждали. Что-то же послужило причиной, чтобы заговорить о безопасности дет детей в интернете? И говорили, и говорилось ли только о безопасности детей на этой дискуссии? А, ну, в Украине эти разговоры, дискуссии есть, но они время от времени поднимаются, а потом затухают. Я помню проект, который был связан, он назывался Амляндия. Это детей семьи учили, как ограничивать детей от, от рисков в интернете. Это был Эта компания была поддержана одной из больших технологических компаний мировых. Но этот проект, он закончился уже три года назад. Виталий, да. если позволите, давайте по пунктам тезово да. эти риски, собственно говоря, очертим для того, чтобы родители, которые нас слушают, знали, от чего защищать. А? Ну, ясное дело, что отказывать детям в пользовании интернетом невозможно. Да. Волка обоя в лес не ходить. Да, ходить в лес нужно, но нужно знать против какого волка и других хищных зверей мы э, должны детей защищать. Итак, Хорошо. какие риски? Во-первых, первый риск это то, что мы не всегда знаем, с кем мы общаемся в интернете. То есть ребенок у него есть социальная сеть, ему стучат в друзья какой-то человек на профиле, у которого лицо ребенка, его сверстник, но за эти профилем может быть взрослый, у которого другие намерения, то есть он пытается, например, подружиться, общаться в приватном чате, это может быть риски для ребенка от от, от каких-то ну, людей, которые ну другие цели к ребенку, да, то есть это может быть и, быть и педофилы, это может быть те, кто выманивает деньги, те, кто пытается украсть пароль, чтобы потом шантажировать даже там Родителей. то есть это это один риск. Второй риск это то, что мы дети взрослые они не понимают уровни доступности информации и как она может быть использована. Публикации в социальных сетях они обычно происходят в публичном доступе, и даже если это делается для друзей, никто не может сказать, как эти друзья, где они опубликуют эту информацию. И вот поводом послужило для нашей дискуссии в среду это был флешмоб под названием «Мои дети». Это была реакция на пост журналистки, которая сказала, что очень много что ей не нравится, как часто публикуют журналисты посты со своими детьми, и что эти дети никому ну, э, немногим интересны. И вот и э, вся э, огромное количество э, матерей, родителей, они начали говорить, нет, дети это самое святое для нас. И давайте вот покажем всему Фейсбуку, э, что наши дети самые лучшие. И они публиковали тысячи фотографий детей. Для западного человека это катастрофа, потому что ты добровольно публикуешь а, часть своей э, частной жизни. А что значит для западного, а для восточного? А ну в восточном, то есть, ну например, в, в Китае там Фейсбуком не пользуются, используют там другие. Но ну, а, то есть э, э, термин приватность это то, что э, это западный феномен. Я думаю, что Украина все же движется в сторону западных ценностей, а, где э, ценность э, приватной жизни ограничения от рисков семьи и детей это приоритет потому что все же мы сейчас находимся в состоянии войны с другим государством и очень многим кажется что мы здесь там в Киеве например за тысячу километров от линии фронта война идет и у нас и у наших домов а какая война а война, в первую очередь, информационные кибератаки, то есть преследование активистов. То есть любой публичный человек, если у него есть любая страничка в социальных сетях, он под угрозой риска, потому что за ним могут следить. И... Но публичные люди зачастую это понимают и очень фильтруют контент. Ну, народные депутаты публиковали фотографии своих детей. А если они публиковали фотографию, на следующих выборах эти фотографии, то есть могут оппоненты взять и, и, и найти эти фотографии, найти социальные сети, Сети этих детей, пытаться... То есть это слабый фактор. То есть если... Я, я думаю, не обязательно даже ждать следующих выборов. Наверняка сидят уже в прямом что называется онлайн и собирают всю информацию, которая появляется и накапливает в папочках. Я хотел о приватности спросить. Да, дело в том, что ну, когда дети еще совсем малые, они могут не возвращать, чтобы, например, родители знали там пароль доступа в ВКонтакте и могли отслеживать, с кем общается ребенок. Но когда он подрастет, подрос так он уже наверняка будет претендовать как раз на свой э, личное пространство и отследить с кем он общается и о чем он общается. Главное будет достаточно трудно. Э, Николай, как в таком, ну по вашему опыту, э, сколько приблизительно там детей в процентном отношении позволяют родителям отслеживать свои контакты? Я думаю, что это мизерное Но, количество. Слушай, это никак не связано с интернетом, то есть это mm -hmm. старо как мир это э, возрастная психология. Я учился в педагогическом, у нас был курс об этом, то есть о том, что подростки начинают протестовать против родителей. В комнату ко мне не входите, стучитесь, вот сюда в мою сумочку не лазьте там, и так далее. То есть сколько существует человечества, вот столько существует вот и это все. То есть это не, не феномен интернета. В процентном, ну, я не знаю. То есть мы, мы не знаем. Надо для этого... Опросить но, тысячи ну, людей. Ну, хорошо, пусть процентное отношение это действительно... Но, в целом, конечно, меньшинство, потому что это неважно, все таки но... в Италии сказал, вы... родители не разбираются, как говорится, не шарят, родители не разбираются. То есть они могут попросить какой-то доступ, ребенок может обмануть, или родитель вообще не понимает, что такое этот пароль и куда его нужно вводить. То есть родителю часто, чтобы в почту зайти, нужно, чтобы в закладках была эта почта, потому что просто в браузере он не может там набрать gmail.com или что-нибудь такое. То есть, Родители не особо контролируют, у них этого ни квалификации нет, ни вообще понимания, что это такое вообще. И какие варианты могут быть решения или советы таким родителям? Ну, смотри, какие варианты? Вообще варианты в общем и целом это какое-то просвещение. То есть э, э, нельзя остановить прогресс. То есть взять, что вот мы росли по-другому, у нас были деревянные игрушки, вот во дворе и мы играли, было все классно. А теперь все плохо, и куда этот мир катится? То есть такие мысли еще можно увидеть на каких-то табличках древнеегипетских, что куда этот мир катится? Молодежь не такая, как родители. То есть прогресс не остановишь, э, нельзя ограничить детей. То есть если как-то технически пытаться их ограничить, опять-таки родители в этом не разбираются. Дети очень просто это все обойдут. Но можно делать какое-то просвещение общее, что смотрите незнакомые люди у них могут быть там разные цели, давайте об этом поговорим. То есть не только в интернете, а вообще всюду. И отдельный вопрос э, о безопасности, то есть о приватности, что вот сейчас вот ты выставила фоточку, она очень классная, там из спортзала, но вот давай посмотрим, какие случаи бывают, там в Германии было в прошлом году, а там было вот там, там было вот там, когда человек после этого ну пожалел, потому что, потому что или работу не получил из-за этого, или кто-то смеялся над ним потом, или что-нибудь что такое. И отдельный вопрос безопасности, что давай так чтобы никто не залез в твой аккаунт и не почитал твою личную переписку там сверстники твои или еще кто-нибудь поэтому давай у тебя будет там пароль нормальный но это скорее не к родителям это скорее к школам наверное где э, может быть такой небольшой курс просто какой-то компьютерной безопасности но ограничивать и говорить что вот это супер проблема номер один у нас сейчас в государстве и надо все силы бросать нет вот нет даже если ничего не делать вот дети сами разберутся ну кстати вы сказали о последствиях а вы можете, или вы Николай, или вы Виталий, привести какие-то примеры э, в Украине, когда из-за публикации информации в интернете, ну фотографии, вот, были какие-то последствия у автора? А, ну, есть прекрасная фотография там на капоте автомобиля, вот девушки госслужащей над которой потом все смеялись и, и издевались, и она уволилась. Или когда еще какие-то молодые зам заместительницы кого-то, или министры, тоже у них разные фотосессии, что-нибудь такое. Вот. Или когда молодая девушка традиционно получает какую-то должность, то сразу в интернете все пишут, что понятно, каким образом она получала эту должность, что вот... Не умом и не еще чем-то, а вот именно сексизм вот такой вот какой-то. Но среди подростков это же все сильнее гораздо. То есть это весь буллинг, издевательство, что вот кто-то плохой, кто-то хороший, давайте издеваться, давайте еще что-нибудь. То есть особенно у детей с какими-то э, особенными потребностями, то есть могут взломать страничку и всем показать одноклассникам, распечатать в школе, пораздавать, и потом все смеются, и для ребенка огромная травма. Но ну, есть все это происходит. Uh, у меня есть два примера. Uh, очень часто используют журналисты-расследователи. Например, uh, из извест... Такие пользователи Известный певец Тимати Опубликовал фотографию, где он В Париже, на фоне какого-то замка И он был на свадьбе украинских чино Детей украинских чиновников То есть украинская правда, она через Инстаграм, она нашла, кто это за чиновник И почему он проводит такие дорогие Свадьбы. Ну это, это скорее Расследование, это на благо, когда Интернет позволяет журналистам видеть Больше, чем задумываются пользователи Которые постят фотографии. Другой Пример, это с оккупированного Донецка с ДНР, когда одна женщина она публиковала в своем инстаграме огромное количество фотографий себя и детей своего ребенка, 3 или 4 года но позже ее взяли в так называемую центральную избирательную комиссию так называемого ДНР и она опубликовала фотографию с документами, что вот смотрите первый день на работе вот эти документы и после этого была огромная такая Атака на то, что это человек, который нарушает украинские законы и ее место в тюрьме, потому что она сотрудничает с террористами. Соответственно, огромное количество людей начало писать ей, она даже закрыла свой аккаунт на некоторое время, а потом она его уже открыла. То есть человек, который публикует, она не задумывается, что она делает. И я абсолютно призываю, например, как бы СБУ отслеживать вот такие аккаунты людей, которые сотрудничают с террористами, чтобы они потом были в списках, и когда Украина освободит Донбасс, эти люди все будут привлечены к криминальной ответственности. Но сейчас еще доказательства в интернете они еще не считаются как бы законными, то есть публикация еще законодательство не пришло к тому, что пост или фотография в социальных сетях это является легальной причиной как бы приложить к какому-то уголовному делу. А есть соответствующие законодательные разработки, которые предлагают, собственно говоря, перевести данный статус. Я думаю, что в течение нескольких лет это уже будет, потому что технологии, они играют все большую роль, и вот они, то есть все политики сейчас и, и, и используют. Единственное, что тут нужно проверять, насколько это фейковый или не фейковый аккаунт. Очень много есть информации, когда украинские журналисты покупались, например, на фейковый аккаунт. Например, когда были проблемы с национализацией одного из самых больших банков в Украине, был создан фейк профиль э, коломойского и очень многие попались даже украинская правда они потом извинялись. Удали и удалили то да, то есть э, нужно уметь проверять и вот э, э, наши месседжи это то что журналисты должны освоить все эти принципы для того чтобы находить информацию про, э, про своих героев публикаций но также чтобы уметь самостоятельно понимать где правда и неправда в интернете очень легко что-то подделать Говоря о приватности, мы уже затрагивали о том, что на Западе к этому относятся более скрупулезно, чем на Востоке. На ваш взгляд, вот такая акция, когда пользователи публиковали фотографии своих детей, могла, и, и, могла бы быть в Америке, например? Я думаю, что для некоторых возможно, но это зависит от статуса, от социального положения, от уровня образования, потому что в Фейсбуке приватность очень слабая, то есть ты не контролируешь, тебя могут тегнуть, твоя фотография может появиться. Например, на Западе намного больше приватность ассоциируется с Твиттером, где ты очень четко можешь контролировать то, что ты публикуешь. Да? Я думаю, что... Ну, на Западе вообще есть, есть такое понятие, что, то есть, очень четкие требования журналистов к себе, что они не должны, например, публиковать там фотографии каких-то людей, которые под подозрениями или какие-то становятся жертвами. Я учился в США в университете два года, и когда я пришел в университет, я хотел посмотреть, кто же мои преподаватели. И я зашел на страницу своего университета и увидел, что одна из преподавателей у нее нету фотографии, хотя все другие преподаватели они были с фотографией. Я спросил, почему нету фотографии? Я хочу как бы познакомиться с этим человеком. Оказывается, что этот профессор она делала очень резонансные расследования и она сознательно удалила всю информацию с интернета для того, чтобы не наражать себя на и свою семью на риски. На Западе также существует такое право на забытие. Это Yeah um юридический термин, который говорит о том, что а, люди могут э, требовать э, в технологических компаниях, э, согласно законодательству, удалять упоминания о себе. Но здесь есть два аспекта, потому что, а, например, люди делают какие-то, э, они связаны с криминалом, они, они, они были в судах, они сидели в тюрьме, и они теперь пытаются как бы очистить историю. То есть это как бы э, э, цензура э, в, как, как, в какой-то мере. А, но э, лю люди хотят все больше контролировать информацию о себе в интернете. И это западный феномен, который идет э, и в Украину. Вот у меня будет сейчас связанный вопрос как раз с, с возможностью контролировать информацию о себе. Это только что говорил Виталий Мороз, руководитель программ новых медиа Интерньюз Украина. А мой вопрос я адресую эксперту по цифровой безопасности Николаю Костиняну. Дело в том, что сейчас существуют различные программы, да и Facebook отчасти научился интерпретировать, э, идентифицировать идентифицировать человека по, по изображению, то есть появляется какая-то коллективная фотография, а Facebook уже при, лица. Распозна, распознает и предлагает затекать. Вот как раз не нарушает ли это, но ну, определенные права на приватность, если ты можешь быть распознан на любой фотографии, незнакомые но. люди тебя узнают. Каждый из нас, когда регистрировался в Фейсбуке, поставил галочку «Я согласен с условиями использования сервиса». Все, вот все мы согласились. Мы Никто из нас не читал, но мы все согласились. И вот когда мы регистрировались, мы согласились на все это. То есть мы сами дали право делать с собой, со своей информацией вот это все. То есть это есть законно, и мы на это согласились. Mm. даже если тогда этого сервиса еще не, не существовал, когда я пять лет назад регистрировался. А правила изменяются, то есть, например, последние правила конфиденциальности Facebook, они датируются первым марта 2017 года. Мы не знали то, что было до этого и какие новые, то есть, инновации. А по сути, если ты продолжаешь пользоваться сервисом, то ты как бы принимаешь эти новые правила. они да. То есть, ты можешь все что угодно, там, они могут внести. Ну и периодически их надо пересматривать, если вот, ну, вы что-то общим образом, что что там я согласен, что Facebook там всю информацию, связанную со мной, может там, использовать, интерпретировать и так, и так, и так. То есть не нужно отдельно правило, что вот э, я соглашаюсь, чтобы мое лицо распознавали. Оно уже входит вот в те более общие. То есть юристы там хорошие. Это ну, не переживайте. Это э, был эксперт по цифровой безопасности Николай Костинян. Я напомню, что также у нас в студии сегодня был руководитель программ новых медиа, интервью с Украиной Виталий Мороз. А программа Киев-Донбасс продолжается, и уже с нами на связи а, луганчанка Валерия Радкевич. Я напомню, Мартовский выпуск итальянского плейбоя украсила вот.